Ой, Халас пришел у нас к нам вчера по имени Хасан. Сначала думает он целый час. Подниматься, не подниматься. Это, ребят, тоже боятся. Я уже отсыил. Ну что, получается? Киндерячку, ну, я вижу коктейльчик. Коктейльчик, маха. Вот эта веревка. Веревка, говорю, вот провод. Самый макушки этот оторвался. Изолятор. Керлах, да? Вахле.